облетевший листом, словно золотом, устланы тропы, что мой век проложил, пробежав сквозь меня меж дерев. Пахнет воздух дымком, а еще виноградным сиропом и прохлада ручья, что журчит где-то там на горе. Без заснеженных скал, охлажденный до патоки, стынет. Знать не время еще, пробудившись, стремиться к реке, ведь не все волоса превратились в сверкающие ини, и наколку не свел, ведь пытался на левой руке. Собирая листву, и на снег, где былое кострище, словно клякса на дланях святых моего сентября, среди множества лиц лишь его с медью золото ищет и вминает в себя тот багровый листок серебря. Я ладошки согрел и дымком костерка, как елеем, трепетание струн между мной и тобой курил и ушел в никуда, не лишь мгла, ни о чем не жалея, ни о чем не прося, просто так, навсегда, что есть сил. Угасает костер, прародителем будущих листьев. На подтаивший снег, как на щит, оседает зола, и клубится дымок, словно памяти след серебристый, в оголенной душе откровений, рождая слова.